Смотри, вон там дальше идет. А вот сейчас им будет хреново, блядь. И... Кошмар. А знаешь, что они там делают? Ракушки, блядь, собирают. Господи, лучше бы их сюда выкинул, но течением их туда понесет. Куда? На руки? Да они не достают волны, видишь, наоборот, нагребает. Все равно идут. Идиоты идут. Упал один, провалился. Я думаю, наверное... Вот доигрались. Твою мать!